Итак, криптоэнтузиасты, максимальные иксы вам в хату. Ну что, вчера был небольшой рост на крипторынке, но сегодня уже, конечно же, откуда началось все, туда мы и пришли. Ну, мурыжат, они мурыжат в боковике. Я думаю, что манипулятор вымотает всех, потому как, ну, боковик это очень тяжело. Тяжело, конечно же, и мучительно. Вот у нас буквально скоро будет заседание ФРС, посмотрим, что у нас будет на самом заседании ФРС. Ну что, притока капитала, биток, эфир, BXRP нету никакого. На дневке у нас пузырики такие, вроде бы некоторые зеленые, Пепа чуть-чуть приподнялась. PancakeSwap тоже, смотрите, $2. Ох, я помню, когда-то в 2021 году Pancake стоил $20. Стейкинг на Pancake был 25% годовых на бирже Binance. Сейчас все это дело, конечно же, поменялось. И Pancake конкретно скорректировался. Здесь был у нас небольшой exit pump до $4. Мы даже не пошли на перехай, как это было в марте. И все, падаем. В принципе, вот так вот. Что у нас по DXY? На данный момент стоим. Пришли мы в блок сопротивления. И здесь у нас тоже, ну, вернее, как сопротивление? Блок поддержки, можно сказать. Но в нашем случае это блок сопротивления, потому как нам нужно пробиться вниз и уйти намного ниже. В этом блоке мы неоднократно здесь вот долбили это все дело. Вот здесь было это у нас в 23 году. Несколько раз февраль, потом 24 года, март 24 года, июль 24 года, октябрь 24 года, и опять мы сюда пришли. Может быть такое, что мы здесь задержимся какой-то период времени, но DXY начинает уже снижаться. Очень прикольно было, когда он на недельке просто шикарно падал свечой. Сейчас это все дело приостановили. Вот у нас неделька сильнейшее падение, третья неделя чуть приостановили. Ну, посмотрим. 3 недельки уже довольно-таки неплохое снижение. Это уже хорошо. Также по биткоину говорили то, что у нас заседание ставки ФРС может быть такое, что биток скорректируется в диапазон 73 тысячи долларов. Один из подписчиков написал, что при заседании ФРС мы можем увидеть биток в диапазон 73 тысячи долларов. Он там будет набирать шикарные какие-то лонги. Может быть и такое. Не исключаю, конечно же, коррекцию. Здесь у нас уже виднеется медвежий флаг. Давайте мы его посмотрим на 4-часовичке. Здесь у нас уже виднеется медвежий флаг. Смотрите. Вот так вот. Этот медвежий флаг может отреагировать, конечно же. Ну, могут они, конечно, отыграть. Я просто не выспался. Итак, ну что, друзья, максимальнейшее весеннее настроение вам, потому как у нас, ну, просто весна. Сегодня уже 18 марта. Смотрите, буквально 18 дней прошло весны. Не забывайте о своих женах, о своих девчонках. Нужно дарить, конечно же, цветы. Какие-то там тюльпаны ранние. И все это будет просто по красоте. Крипта криптой, но половинки первую, конечно же, должны быть на первом месте стоять. Итак, ну что, по биточку ожидаем заседания ставки. Они могут здесь начать термосать рынок. Может быть такое, что на 73 сдвинут. Сейчас уже многие блогеры переобуваются. Смотрю, там говорили, что будет биток падать на 60. А теперь они уже говорят, что биток не будет 60. Ну, посмотрим. Что у нас по доминации альткоинов? Тоже боковик. Мы видим длительный боковик уже. Буквально с 2 февраля. Полтора месяца мы находимся в боковике. Портфель за недельку чуть-чуть подрос. Не сильно, но чуть-чуть вырос. Мы уже не видим продолжения падения, а вроде бы как рисует боковик и ракета перезаправляется. Аналогичная ситуация у нас по доминации биткоина. Ну, здесь просто уже, ну, смотрите, уже, в принципе, мы поджались так, что уже просто по временному интервалу, как в прошлом цикле, где-то примерно в вот этих вот значениях мы уже должны были падать. Пока мы не падаем.
Удерживают они доминацию биткоина, никуда не двигают. Восходящий тренд здесь присутствует. Ну, можно так сказать, что вырисовывается медвежий флаг, но медвежьего флага здесь не может быть, потому как цена просто ползет вверх. И все. Вот так вот. Но если будет какая-то манипуляция, по всей видимости, с доминацией биткоина будет здесь тоже какое-то движение. Вчера я утром открыл, я заснял видео, закинул его в телеграм-канал на 30 минутки, на часе. Было видно то, что у нас была сильнейшая свеча просто-напросто вниз на 0%. И данный видос я записал. Я думаю, что это был какой-то баг, лаг. Вот. Что-то залагало. Но здесь всю на ситуацию поправили. И не видно этой свечи уже. Но обзор я записал, в телегу закинул. Кому интересно, можете посмотреть. Кстати, ссылка на телеграм-канал, телеграм-чат есть в описании под видео. Все ссылки на биржи тоже есть в описании под видео. Можете зарегистрироваться, там будет вам скидка на торговую комиссию 50%. Итак, ну что, по доминации стоим на недельке. Давайте мы посмотрим недельку. Что у нас на недельке? На недельке. Здесь у нас просто-напросто такое ощущение, что вроде бы идем распиливать вот этот вот фитиль, который был поставлен 3 февраля. Но эта неделька уже, может, здесь отскок дохлой кошки формирует, мало ли, мало ли. Но посмотрим, как закроется эта неделя. Вот если она закроется хотя бы в диапазоне 60,5%, о, это было бы шикарно. Боковик, просто боковик. Изнуряющий, выматывающийся боковик. Просто, ну, рынок максимально неинтересный. Манипулятор тянет рынок просто от зон ликвидации до зон ликвидации. Смотрите, опять лонгисты. Выбривают полным ходом лонгистов. Лонгисты, лонгисты, шортисты, лонгисты. Все. Нету тех самых колоссальнейших иксов. Ничего не интересно. Что бы ты ни прикупил бы, вообще ничего не растет. Просто манипулятор двигает рынок от ликвидаций к ликвидациям. И тут, конечно же, трейдеры поплатятся. Они набирают плечи максимальные, потому как с маленьким плечом уже неинтересно торговать. Они берут большое плечо и потом их просто-напросто выносит. Но эта бычка просто незабываемая. Вы посмотрите, максимальная ликвидация лонгистов. Максимальная ликвидация лонгистов. Хата поломани двери. Это просто капец. Что это за бычка? Что это за бычка, когда ликвидируют лонгистов? Где заработок на этом рынке? Это просто трэш. Спотовики просто все в минусе. Нужно усреднять, докупать. Ты даже не можешь выйти в ноль. Ты даже не можешь выйти в ноль. Что это за рынок? Я не знаю. Это просто трэш. Итак, нужно исправить здесь нам аналитику. Подписка на канал, смотрите, 43%, точка 6, было 43,5, сейчас 43,6% подписано на канал. 56% без подписки. Нужно исправить ситуацию. Лайк, подписка, комментарий, друзья. Потому как, ну, блин, столько максимальной энергии я выделяю этому YouTube каналу. Столько уже сделано видосов, сколько мы всего рассмотрели, аналитику, обзоры рынка. Хоть и все скучно, я все равно выхожу в эфир, снимаю видео для того, чтобы всех максимально поддержать на этом гребаном скам-рынке. Ибо просто все скамануло давным-давно. Нужно здесь подписочку сделать. Итак, просили посмотреть монетку CRV DAO. Давайте мы посмотрим CRV DAO. У меня она когда-то была в портфеле, я ее скинул в небольшую прибыль. Там было 2 икса, что-то скинул к кедроне бабушки и все. Здесь есть 4 инвестора. DF Labs, коварный манипулятор, Tron и Binance Labs. Binance Labs, они переименовали свой бренд. Здесь уже другой значок, другое название. Yuzi Labs написали они. Юзаем Labs. Биржи. Она торгуется на всех биржах, на Binance, на Bybit, на OKX, и тут Coinbase тоже есть она. Самые ликвидные биржи. 1x. Здесь у инвесторов видно, что присутствует 1x. Я не знаю, может это какая-то матрица 1x и нету иксов. Что это вообще такое? Где иксы? CZ, давай выходи.
Здесь все разблокировано, здесь все разблокировано, здесь все и здесь все. Это просто шикарно. Это просто шикарно. Смотрите, есть инвесторы. Нету у нас иксов у инвесторов. 1x. На всех биржах она присутствует. И, конечно же, все разблокировано по монетке. Похоже на Uniswap, на Юпитер, на Кейк. CRV-шка. Твиттер перегрет. 42% монет в обороте на данный момент. И что у нас по Твиттеру? Давайте мы посмотрим. И тут слезы Сатоши, блин, ну ёшкин кот, а? Сатоши Фрэнс, он тут наблюдает. Что он наблюдает? У него даже нету этого актива в портфеле. CRV у него нету. Что ты тут делаешь? Слезы Сатоши, уйди отсюда. Уйди. Короче, Твиттер. Твиттер, уйди, короче. 372 тысячи читателей. Твиттер, конечно же, не молодой, 2020 года, 5 лет Твиттеру, большое количество читателей. Ну, в принципе, я был 2 икса на ней заработал и полностью продал ее. Продавал я ее, помню, это было где-то в марте, вот здесь вот. Я ее покупал, да, вот 45. И потом, там даже не было 2 иксов, я ее продавал по 82, что-то такое вот примерно это было. Ну, тут где-то процентов 60 или 70 я на ней заработал. И все, скинул, больше я ее не покупал. Вот. Сейчас, в принципе, хорошая точка входа. Вот если посмотреть, мы вышли с блока накопления. Накопление у нас было с июня 2022 года. Мы вышли с блока накопления, правда, вернулись сюда, но не пришли в вот эту вот зону максимального накопления. Также, что у нас тут еще интересного есть? Есть у нас здесь присутствует бычья дивергенция на RSI, смотрите. У нас был рост цены, и, конечно же, росла сила. Но здесь вот этот памп был не на слабом RSI, а наоборот сильном. И может быть такое, что следующий памп будет с перебитием вот этих вот целей 1,2 доллара, 1,4 доллара. И мы уйдем в вот этот вот блок. Блок первой продажи и блока сопротивления. Потому как здесь все-таки, ну как ни крути, 20-21 год, я думаю, что вот сюда CRV может прийти. Также у нас здесь был нисходящий тренд, мы его пробили, вроде бы как вернулись на ретест. Вот. Это мы удалим, оно нам не нужно. Так что здесь потенциал роста присутствует. Здесь присутствует потенциал роста. Давайте посмотрим объемы. Ну, здесь, по всей видимости, будут по низу объемы, да. Линия ПОК, красная, все здесь у нас по низу. Все у нас здесь шикарно, нормально. Так что, я думаю, что здесь есть какой-то потенциал роста в данном активе. Есть блок сопротивления, который мы не смогли преодолеть. Вот мы его отмечали, этот блок. И здесь, в принципе, я даже вот рисовал то, что будет, наверное, коррекция. Так у нас здесь все дело и произошло. Правда, немножко ниже опустились. Ну, дамы и господа, рынок весь шлепнулся. И человек говорил, что он его прикупил на 1000 долларов. И потом еще прикупил на 500 баксов. Ну, какой совет? Совет, конечно же, усреднить. Усреднить нужно, ибо без усреднения будет очень плохо, и нужно снизить точку входа. Вот если твоя точка входа примерно в диапазоне 70 центов, нужно хотя бы ты, чтобы ее сделал бы в диапазоне 50 центов. Это было бы нормально. Даже потом, если мы вернемся в диапазон 70 центов, ты можешь сократить позицию, если будет страшно. Ну, объемы огромные, просто котлета большая, ты боишься, дальше не пойдет. Просто в ноль чуть-чуть продаешь, и все. Вот так вот. А так, то я думаю, что данный актив будет расти. Надеюсь, что он, конечно, будет расти. Я, конечно же, не Ванга, но мы, в принципе, неплохо здесь отрисовали накопление, вышли с этого накопления, отретестили блок сопротивления, увидели реакцию, весь рынок скорректировался, CRV тоже скорректировался, но не пришли к ценам, смотрите, июля 2024 года. Мы туда пока не пришли. Удержали здесь, в принципе. Все это дело мы пока удерживаем. Вот у нас
максимальные объемы. Также удержали вот этот уровень, я его отмечал, вот этот вот фитиль. И от него пока мы отбились. Нужно здесь понаблюдать. Допустим, усреднять, я думаю, что с текущих не стоит. Нужно понаблюдать, отрисуют ли они здесь боковичок. Вот если они отрисуют, можно будет тогда усреднить. И будет, я думаю, еще одна волна захода, пробития вот этого вот блока. Может быть такое. Здесь они как раз могут отрисовать силу на RSI. Мы уйдем сюда выше. Вот. И, конечно же, будет волна роста еще одна. И здесь у нас будет вот такое вот движение. Вот. Вот такое вот движение, по всей видимости. В принципе, вот так вот. Что можно, в принципе, подумать по данному инструменту? Ну, во-первых, нужно его удерживать. Если у тебя минус, то по-любому нужно удерживать. Если мы здесь рисуем боковик, то можно чуть-чуть добрать, усреднить точку входа. В принципе, вот так вот. Ну, вот так вот. Слез Сатоши здесь присутствует. Я не знаю, что он тут делает вообще. У него нет этого инструмента в портфеле. В принципе, вот так вот. Ну, рынок у нас вялый. Вообще вялый. Ну не очень такой вот шикарный рынок. Эфириум 0. BNB 0. Эфир вообще не растет. Ничего не показывает. Такое ощущение, что даже ничего не хочется покупать. Я вот ходил буквально 2 дня, думал взять монетку Litecoin. Ну, смотрю на это все, ну, вообще нету просто желания что-то купить. Вообще. И это говорит о том, что действительно манипулятор добился своих целей. Он уже начинает просто делать отвращение от этого рынка. Ну, я думаю, что на неверии мы полетим. Также индекс страхожадности у нас, смотрим. То, что у нас... Страх, присутствует опять же страх, смотрите, страх, максимально страх, и это хорошо. Это хорошо. С 25 февраля уже страх. Еще неделька, будет месяц страха, и это очень хорошо. Я думаю, что на страхе рынок должны развернуть. Но если биток пойдет ниже, чем 70 тысяч долларов в диапазон 60к, то все, это будет намек на медвежку. Мы это все рассмотрели с нашим товарищем. Крипто-сплетни мы будем проводить раз в недельку. Кому интересно, залетайте на стрим в Ютубе. Будем, короче, все это дело максимально продвигать. Может быть такое, что какой-то интересный блогер присоединится к нам тоже. Может быть такое, что это будет Гриня с Crypto Comments, мало ли. Но у него подписчиков очень огромное количество. Не всегда он, конечно же, смотрит мои видосы, но иногда смотрит. Если Гриня смотрит мой видос, пускай ставит лайк, комментарий. Всем пока. Я думаю, что мы доживем до того самого Туземуна, и все у нас будет хорошо. Поддержим канал лайками, подписками, комментариями. Всем пока, до связи и мирного неба.